Вітаю в редакції про Україну сьогодні у нас в гостях Ліза Зінова з Харкова, жінка, яка відправила більше 20 машин до Харкова, Бучі та Бородянки. Ліза, вітаю в нашій студії. Ви вже відомі багатьом читачам українських груп у Фейсбуці, так як ви неодноразово пропонували гуманітарну допомогу українцям та збирали кошти для України. Більше того, як я вже сказала, відправляли машини з гуманітарними грузами до постраждалих регіонів. Розкажіть, який саме груз? что бы вы отправляли там, на что пришли бронекошты? Сразу хочу объяснить, извиниться, может быть, почему на русском языке. Я из Харькова, в Праге живу 12 лет, и а, пока что мне сложно, хотя я все понимаю, читаю, все понимаю на украинском, но пока лично мне сложно, пока, пока я русскоязычная. Первые три дня я, естественно, просидела в комнате, пролежала, проплакала. Но потом я поняла, что нужно что-то делать. Это была моя такая возможность себя лечить, скажем так, от этого всего ужаса, потому что вся моя семья, родители, сестра, бабушки, дедушки, друзья, все-все-все близкие находились в Харькове. И Харьков был один из первых городов, который начали бомбить. Я дала инициативу, сбора гуманитарных вещей для приезжих мамочек. Меня многие знают на Праге 7, потому что у меня детский уголок с большой такой коммунитой на Праге 7 в Стромовке. И, значит, я просто дала на Фейсбуке клич «Вот, собираю». И я была настолько в шоке, какой большой пошел резонанс. И все начали просто вот но объемами даже невозможно написать, то есть возиками, большими тележками начали привозить, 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 и люди покупали. Я была в шоке, когда мне начали звонить мои сотрудницы, говорят, Лиз, ну здесь какой-то коллапс, все несут, то есть это за первый день, за второй день. Я приехала, находилась там с ними, все это смотрела, все меня обнимали, вот чехи, да, в основном это были чехи. Конечно, и наша диаспора, естественно, но первая вот эта волна, это была чешская волна, потому что у меня клиенты мамочки чешки. Женщина, когда одна принесла, представляете, огромную тележку слидла прокладок, тампонов со слезами на глазах, она говорит: я не понимаю, как эти женщины в подвалах, ведь ведь такие элементарные вещи, мы даже не задумываемся, да? Еда, мы говорим, еда, да. Но вот элементарное лекарство, вот, которое вот от диабета людям не могли доставать инсулин, даже нам и инсулин привозили специальные, мы покупали м -м, холодильнички, чтобы туда везти потому что специальная температура должна быть. В общем, это приобрело такие масштабы, и э, ко мне приходили мамочки беженки. И это все выбирали. Я отдельно у меня была там, у меня спортбар еще есть. И в этом спортбаре мы сделали вот этот вот такой вот, мамочки приходили и выбирали. Но потом на меня вышла, это вот буквально несколько дней, на меня вышла девочка Ира. Она самородом с Донецка, здесь живет три года. И говорит, слушай, у меня есть возможность попробовать отправить Фарьков в машину. Это был вот последний день февраля и 1 марта мы отправляли первую машину в Харьков. В чем было чудо? То, что все отправляли отсюда до границы или до западной Украины. Там это все в на складах перефасовывалось, и кто-то из восточной Украины приезжал забирать. Нас такой сценарий абсолютно не устраивал. Мы хотели из наших рук передать в наши руки в Харькове, потому что до Харькова никто не доезжал в тот момент времени. И мы эту первую машину отправляли, знаете, как, вот как я помню эти ощущения, что никто нам не верил, мы сами не верили, что водитель доедет прямо до Харьков, потому что Харьков бомбили, блокпосты, очень сложно. Но это, конечно, заслуга и водителей огромнейшая. В Харьков мы отправили 21 машину. Мы, получается, ехали туда с грузом. А обратно они вывозили, эвакуировали еще и людей. Мы на Николаев столько воды отправили, когда пошла вот эта информация, что они пьют воду из каналов, там, да, вот, вот, вот. То есть мы туда даже воду отправили, фильтры для воды. Туда тоже огромные машины пошли. Мы еще с помощью других волонтеров, других гуманитарных точек это делали. Да, в Бучу, в Бородянку, мы отправляли уже после как освободили, да, это в конце марта, а, если не ошибаюсь. Просто Буча Бородянка – это такие громкие имена, но на самом деле название, да, сел, сел городков, на самом деле вокруг них очень много мелких, и наш водитель сам лично, то есть у нас фотоотчеты обязательно всегда, видео, то есть наш водитель доезжал по вот этим вот селам, І теж це роздавав. А ви сказали, що у вас родичі, друзі, залишилися в Харкові. Як вони зараз, де вони чи вони залишилися в Харкові? І як, як війна вплинула на вас особисто? Моя сестра з дочкою, моя плем'яниця і моя крісниця, Я сумела їх вот в вот перший нашої харківської машини, і вони приїхали сюди. 4 марта для меня это было, конечно, задача номер один, потому что мои родители, мама, папа, отказались напрочь покидать Харьков. Значит, вывезла я сестру. Потом начала уже помогать выезжать и принимать знакомых. У меня много кумовей. У меня одно время жило в моем доме 13 человек. То есть мы спали везде, и так мы прожили. Такая коммунальная квартира у меня была, ну, месяца-два, наверное. Так вот, да, и осталась там мама с папой, плюс у меня еще бабушка была. И для меня это была большая трагедия, потому что были дни, когда вот мы прям прощались. Один раз папа заплакал даже в телефон. Мама, конечно, его сильно поругала за это, больше он не плакал, потому что я в положении, они все меня оберегали. Да, то есть от цієї інформації до сих пор. Нещодавно на Карловарському кінофестивалі відбулася прем'єра фільму документального фільму Оксани Мойсенюк Восьмий день війни. Ви знялися в цьому фільмі. Яку роль ви в ньому зіграли? Та чи важко було морально зніматися в такому жанрі? Оксана Майсенюк, моя давняя подруга. Вона працює на чеському телевідіні, і вона з перших днів війни приймала активне участие теж в волонтерстві. И она сразу поняла, что люди, которые здесь живут, и как, как много они помогают, что это действительно какой-то сюжет фильма. Даже не просто сюжет фильма, а это просто нужно снимать. И она очень быстро, буквально там за ночь, приняла решение, собрала команду из 20 человек и занялась съемкой документального фильма как бы неделя после войны, вот восьмой день войны. Это было линии сюжетные, 5 человек, 5 сюжетов, и их снимал просто целый день, как их день проходит, как э, диаспора украинская помогает вне страны в этой страшной войне. Э, было два главных героя, я и еще один э, волонтер, Вячеслав, э, он именно непосредственно военной гуманитарной помощью занимался, то есть он э, э, покупал бронежилеты, а я именно занималась... Э, ну вот Харьковом, да, гуманитарной помощью для мамочек, ну и просто вот мой день. То есть за мной с 8 утра до 11 вечера ходили камеры и проживали со мной этот день. Как раз это был, было 3 марта, тот день, когда я эвакуировала сестру. Суть в том, что это не просто эвакуация была приехать за ней домой, да, а водитель смог доехать только до Мерефы. Мерефа – это город в Харьковской области, в эту ночь Мерефу полностью Уничтожили. Я не знаю обстоятельства, почему он мог быть только там. Дальше, может быть, его не пропустили или еще что-то, потому что он должен был быть в другом городке. Но все отказывались мою сестру за любые деньги мира вести в эту Мерефу. И это была большая трагедия и, и стресс. Плюс у меня в этот день был второй день после открытия моей поливкарной супницы. Это тоже такая история. Она должна была открыться 25 февраля моей бабушки 26 день рождения. И э, было поливкарное у бабички, название у бабушки, супница у бабушки. И я приурочила ее открытие к ее дню рождения. Все это было так красиво, придумано, все. Но случилось 24 февраля, что случилось. Конечно, я выпала из жизни. И я перенесла на 2 марта. И вот 3 марта, это второй день... Но второй день нового бизнеса, и плюс это еще у меня работа же другая есть, да, у меня детский уголок есть. Камеры со мной ездили кругом, показывали все эти, всю эту жизнь. И, и такие, такие дни у меня каждый день. Все это время войны, 4, уже пятый месяц, да, четыре месяца, каждый день я кому-то помогаю. То есть мне пишут люди, и помощь это никогда не заканчивается. Да, и на Карловарском фестивале ее взяли по законкурсу вне конкурса, и вот была премьера. Это, конечно, огромная заслуга ее команде, ей. За такой короткий срок они смонтировали более 50 часов съемки материала в полтора часа. И ее фильм, это первый фильм о войне. То есть... Поэтому сейчас ее регистрируют многие кинофестивали. Осенью будет показывать кинофестивали. Потом чешская телевизия. Стала продюсером этого фильма, и потом после фестивалей фильм будет в кинотеатрах, а после кинотеатров фильм будет на чешском телевидении. Поэтому обязательно посмотрите. И э, удивительная вещь, что тогда мне Оксана говорила, что надо сейчас это снимать, потому что люди потеряют интерес. Я говорю, как потеряют интерес к войне? Но и вот действительно так и случилось, что гуманитарная помощь собирается очень. Очень тяжело. Люди уже привыкли. Даже люди там, в Украине, в Харькове, люди привыкли жить с этими взрывами, бомбами, да. То есть я неоднократно разговаривала с мамой по видеосвязи, и она идет с магазина, со мной разговаривает, а, а там просто взрывы. И мне человеку здесь живущему, не видевшей этой войны, конечно, это шок. А люди там уже привыкшие к сиренам к этим всем ракетам, люди заводят будильник без 10-4 ночи, чтобы идти в коридор, потому что в 4 ночи в Харькове происходят, происходят вот эти вот бомбы. Три дня назад первый раз за всю историю войны у меня забрали что-то мое личное, родное из моей жизни, это разбомбили мою школу. В гимназию номер 47 вот вчера например упала в пяти минутах пешком от моего дома разбомбили здание в пяти минутах от моего дома пешком ну вот ты просыпаешься читаешь идешь встаешь идешь дальше так это, это здесь там люди то же самое это конечно приводит немножко к такому стрессу что люди теряют интерес к помощи и, а каждый день, каждый день там люди нуждаются в продуктах, в лекарствах, финансирование, конечно, на таком уровне, что... В общем, не нужно забывать, там каждый день война и страшная война. Очень и вот очень этот очень... фильм как раз, вот, вот он войдет в общий доступ осенью. Я уверена, он будет принесет успех и покажет всему миру, что ведь это мы чехи живу, в Чехии, мы украинцы, живущие в Чехии, диаспора, но она олицетворяет всех. У меня вот знакомая с Харькова в Италии живет, в Вероне. Она тоже из Вероны отправляла машину гуманитарную. И тоже из Вероны в Харьков. У нас была, вот я не сказала насчет Бучи-Бородянки, одна машина в Мариуполь. Это было просто, Каким-то, знаете, вот чудо чудесным не верил никто мы как раз попали в последний вагон, скажем так. Потом уже было невозможно. То есть мы водителей готовили, чтобы не было татуировок, чтобы автобус был не затемненный, не было лога. Мы готовили отдельно коробочки, сигареты, колбаса, обезболивающие и кофе. Это потому что это были взятки на блокпостах, потому что там разменная монета не сколько деньги, сколько вот такой ценный товар, как имбалгин, ну там ибупрофен и так далее, вот колбаса, я скупала эту колбасу, которая без холодильника лежит, сигареты и кофе. И вот эти вот водители, водитель наш во на всех блокпостах раздавал. И вы знаете, у нас получилось доехать до Мариуполя. Я не верила. Конечно, люди и финансово. Я пыталась как-то подсчитать. Около 700 тысяч крон прошло через меня, у меня был человек, который по 250 тысяч отправлял. И это, конечно, огромные деньги, огромные. Все чеки, все отчеты. То есть люди мне верили. То есть люди видели, я все в Инстаграме выставляю, сборы, покупки, я лично сама с пузом на эти все базы с Ирой, на своей машинке, по чуть-чуть вот это ездили, искали, где по скидкам, где что. Мне все звонили, Лиза там на РИС, сейчас скидка, там 17 крон, полкило. Все, Лиза туда едет, закупает те же памперсы, нам вот даже памперсы палетами э, уже от Праги едно, там просто палетами памперсы нам давали, чтобы мы, то есть люди доверяли, верили, это такая, конечно... це чудо. Я бачу, що ви зараз очікуєте малятко. і знаєте, зараз багато українок приїхало до Чехії та також планують народжувати тут. Дозвольте поцікавитися, як це народжувати в Чехії. У вас вже є дитина, у вас є син. дуже багато беременних приїхало, дуже багато вот вже на останніх сроках. никогда не забуду, женщина, девушка молодая с Николаева, еще в самом таком начале пришла, она говорит, я вот слышала, у вас есть гуманитарный пункт, я говорю, да, у меня есть для новорожденного, она на пятом месяце была беременности муж у нее воевал, она говорит, мне, говорит, я говорю, у меня есть одежда для новорожденного, нет, нет, я буду рожать, поеду в Украину, война скоро закончится, я все, мне ничего не надо, куда же я повезу, я говорю, ну давайте что-то вам дам, что она говорит, эм, одежду, что вам нужно, гигиена какая-то. Она говорит, нет, говорит, мне только нужно покушать, мне только еду надо. Это, конечно, она говорит, мне нужно же сбалансированное питание. На пятом месяце. И эта женщина мне, конечно, девушка. Запомнилась на всю жизнь. Я так обежила. Растерялась, думаю, ну, собрала и какой-то пакет нам с едой, не взяла контакт, я бы ее бы на обеспечение, конечно, бы поставила, потому что на пятом месте беременности нужно и мясо кушать. Я, говорит, я уже эти макароны видеть не могу. Вот. И были даже такие случаи. <кười> <кười> вот. Много беременных, конечно, приходило именно за колясками. Очень много колясок у меня было, автокресел, потому что выписываться с роддома, нужно только с автокреслом, с люлькой. Но плюс я еще и многим мне писали, помогала с гинекологом, потому что надо же стать на учет. Вот не все гинекологи там ну, просто в доступе, да, поэтому вот были у меня контакты на гинекологов. Очень много врачей помогало мне с рецептами. Даже, боже мой, такое еще было. Сейчас немножко отвлечемся. Ведь много изнасилованных там. Это тоже такая тема тяжелая. Для меня было особенно э, просто э, такой еще момент скользкий, что э, вот эти вот противозачаточные же таблетки действуют только 5 дней. Пока освободили эту бучу и так далее, уже прошло более 5 дней после изнасилования. Поэтому там нужны были еще антибиотики от всяких инфекций. Нашлись врачи которые мне давали рецепты на эти все вот препараты. Мы их покупали, ну, брали в аптеке вот такими пакетами. И вот в эту бучу бородянку с этими кастрюлями еще передавали эти лекарства. Потом еще очень важное было лекарство эутерокс от щитовидки. Да, Для меня это элитерокс. было... Все ищут эутерокс. Что за эутерокс? Оказывается, при, нервах, при нервах садится сразу щитовидка. Нам помогали люди, врачи, давали тоже эти стопками рецепты. Да, так вот, насчет беременности. Да, это моя вторая беременность. Первого ребенка, сына, пять лет назад здесь... Я родила, Сейчас вот мы ждем второго малыша, вот день на день уже скоро будет. Это, конечно, наверное, вы знаете, я иногда задумываюсь, что эта беременность мне дана Богом в этот момент, чтобы я просто не сошла с ума, потому что ты всегда себя бережешь. Если бы не беременность, я уверена, в первые дни я бы села в машину, чтобы мне муж не говорил, я бы села бы в машину бы, я бы была бы на границе и спасала бы этих там э, людей, да, перевозила бы, что угодно, где нашла бы бусик, и я бы была бы там, но из-за положения, конечно, я этого не могла делать. Вот, то есть, конечно, эта беременность, как я называю, говорю, это тоже у меня ребенок войны, дитя войны, потому что все эти слезы, весь этот стресс, и тоже ведь у меня старший ребенок очень чувствительный. Он стал заикаться. Э, первые дни, когда я просто, ну просто ты плачешь сутками, он я, я ему говорю, мамочка, ну что с тобой? Я говорю, голова болит. Он мне на таблетки носил от головы. Он до сих пор не знает. Что случилось? Единственное, он он очень в Харьков часто и к бабушке, и к дедушке ездил, он за ними скучал, ну когда их еще здесь не было, не приезжали. Он говорит, ну в Харьков, когда ты меня уже отвезешь в Харькове, жилетом летом езжу в Харьков к бабушке. Я говорю, не летают самолеты, сломался аэропорт. Он говорит, давай на автобусе поедем. Я говорю, да это долго. Потом где-то едем, видят самолеты летают. Говорит, ну вот же самолеты летают, почему у меня не могу в Харьков полететь? Митя, сын мой, очень привязан, конечно, к Харькову, к бабушке, к дедушке, но слава богу, они каждый приезжает, поэтому как-то отдушина. Да, насчет беременности, роды. Беременность здесь протекает бесплатно на, фоне на основании ВЗП, страховки государственной. Роды здесь тоже проходят бесплатно. Включено все. Вплоть до того, что в роддоме дают все. То есть я, когда пять лет назад рожала в Аполлинарии, я приехала, естественно, с сумкой. Нам даже давали одежду для младенца. То есть ты свою даже, по-моему, нельзя было свою, потому что у них там все продезинфицировано и так далее. Памперсы, крема, еда, питание, водичка. Ну, все было включено, скажем так. Единственное, на выписку одежда. Точно так же все проходит три дня после э, нормальных родов естественных и после кесарева 5 дней. То есть теперь с мамочками, которые ко мне обращались, мы в контакте, да, что как все прошло. Единственное, что с документами, тут такой вопрос. В посольстве сейчас огромные очереди. То есть, как я поняла, что для беженцев ребенка вписывают в свой паспорт. Ему свой самостоятельный паспорт не дают. Нам, которые здесь живут, у меня ПМЖ, тревалый побыт, то нам дают паспорт отдельный. Сколько его ждать, не знаю. А на какой термин дается декретная отпуска? Если человек официально устроен, трудоустроен, замеснан. Два месяца до родов и два месяца после родов оплачивается декретный отпуск государством. А потом мама может сидеть, если не ошибаюсь, до трех лет. Но это все зависит от работы тоже. От компании, да, от да. Я никогда этим не интересовалась ни с первым, ни со вторым, потому что я начинала что с первым, что со вторым работать сразу после выписки с роддома. То есть мне как бы... Единственный еще момент такой отличительный, что дается родичевский приспевок, но это беженцы на него не претендуют, не могут претендовать, только те, кто живет минимум год здесь. Даже если ты студент, ты можешь на него претендовать. Он в размере 300 тысяч крон, это 12 тысяч евро. Такая хорошая, серьезная сумма. Но она дается на протяжении трех лет, если не ошибаюсь, а выдается а поступово. Да, поступово, разбивается на месяца. И важный момент: страховка. Страховая компания оплачивает маму на период этого родительского приспевка. То есть я не должна платить, не буду платить страховой взнос ежемесячный за себя вот на протяжении этого родительского приспевка. И за ребенка страховка оплачивается государством до 18 лет. Почему постоянно говорю страховка? Потому что это а, огромная статья расхода. Она стоит в Чехии недешево. Вы уже сгадали, что у вас есть спортбар, детский центр и поливкарня. Да, так? И, и еще просто коварно. А еще, еще и кавьярня. Да, и все это в одном... Місті чи важко було відкрити бізнес у чужій країні, бути у Чехії? Як взагалі що потрібно для того, щоб відкрити свій заклад у Чехії? Угу. Ну, першу чергу, я вважаю, що в Чехії це очень легко. Наприклад, справнювати з условиями в Германії, в Австрії, то це, конечно, небо і земля. Я работала в компании, которая владелец и основатель торгового центра «Стромовка» на Праге 7. И потом инвестор, увидев мои, скажем так, таланты в менеджменте, в управлении и так далее, предложил мне вот такую возможность открыть. Я всегда мечтала о детском центре, и этот детский центр был необходим в торговом центре. И он мне предложил такую возможность открыть чтобы он проинвестировал, вложил, и чтобы я вот имела вот такое, вот такое вот место. да. К этому месту я сразу определила, что в детском уголке мамочка всегда захочет выпить капучино, значит, нужна коварна. И за выходом 2 метра от детского центра у меня есть коварна. Потом оказалось, что актуально нужно еще спортбар, чтобы приходили папы там играли в бильярд, в настольный футбол, смотрели хоккей и заказывали пиво. И потом в один момент, прошлой осенью, сидя на работе, я поняла, что не хочется борща. Просто сидеть на работе и покушать пельменей, вареников, что-то своего домашнего. И я поняла, что на фудкорте торгового центра не хватает домашней еды. Пришла домой, мама как раз у нас гостила осенью, в сентябре. Я говорю, мама, я завелась. Он говорит, что такое? Хочу открыть полив... супницу, поливкарну бестро такое с домашней вот бабушкиной едой, с помпушками, чтобы вот было вкусно. Она говорит, боже мой. Ну и вот, и буквально за пару месяцев я все придумала, организовала. Единственное, что немножко там отложилось открытие, да, там буквально на неделю и все не так, как я прям супер на 100% хотела в плане открытия там из-за войны, у меня не было ни желания, ни настроения, но вот успешно работает, слава богу, мы, люди к нам приходят, и чехи любят нашу еду. Я это все делаю, наверное, не сколько ради каких-то денежных аспектов, а когда люди приходят, возвращаются, хвалят, да, то есть эти мамочки в нашем детском центре, то есть это у нас такая вот атмосфера семейная. Поэтому открыть бизнес – это еще одна задача. Вторая задача – держать этот уровень. Это тоже очень важно. Даже вам дякую. Было надзвичайно цікаво с вами спілкуватися. Всегда рада и спасибо вам, что пригласили. Хотелось... Действительно, поделиться с людьми, что можно помогать даже пачкой памперса.